Всем привет! Сегодня мы будем делать короб для вот этой трубы и обшивать инсталляцию гипсокартоном. Эту конструкцию нам надо сделать в минимальных габаритах, потому что еще неизвестно, какого размера будет плитка и где будут находиться ее швы. Внизу есть кран-распределитель для гигиенического душа. Покажу еще один способ, как можно его надежно закрепить. В принципе, с заданием все понятно. Начинаем сборку. С помощью лазерных уровней и оси построителей проставляем отметки на стенах. Горизонтальные и вертикальные для инсталляции. И даже на потолке у нас есть отметки для короба, который закрывает трубу. По самим лазерным линиям мы профиля не присверливаем, потому что будет неточно. Лазер отсвечивает от профиля. Поэтому по отметкам мы отбиваем линии синькой, а уже по линиям присверливаем направляющие профиля. Лучше всего продумать очередность сборки заранее и засверлить весь периметр за один раз. Продолжаем собирать каркас. В верхней части профиля у нас расположены вровень с рамой самой инсталляции, а с правой стороны профиль прикручен сбоку на раму. Это надо для того, чтобы гипсокартон у нас закрыл вот эту трубу снизу. Итак, перемычки можно устанавливать по-разному. Например, вот это установлено через закладную из УДшки. То есть два самореза к раме и перемычка. А с этой стороны у нас один согнутый профиль. Концы его закреплены в периметре, и на углу один саморез, который крепит его к раме инсталляции. Здесь все держится как надо. Главное, чтобы сохранилась плоскость спереди и сверху. Снизу на ножках тоже есть один профиль. Вот про этот профиль я расскажу немножко поподробнее. Дело в том, что он прикручивается в нижнюю часть ножек, там где металл делает ступеньку. Чтобы компенсировать эту ступеньку, мы не удаляем надрезанный металл с профиля, а просто складываем его. Таким образом, на нижней части ножки мы не утапливаем профиль внутрь, а наоборот, с помощью этих слоев металла мы выводим профиль наружу, на уровень основной, верхней части инсталляции. При необходимости можно добавить еще полоски металла, и тогда общая плоскость по железу действительно будет идеальной. Нижний профиль крепится как обычно, саморезами по металлу, к периметру и к раме самой инсталляции. В принципе, основной каркас у нас готов, и теперь можно обшить верхнюю часть, верхнюю полку. Просто по гипсокартону удобнее делать разметку для короба, который закроет трубу. Разметку делаем и на потолке тоже. Здесь мы будем использовать одну из стандартных схем для сборки трехстороннего короба. То есть с углами из УДшки и с перемычками из ЦДшки. Кстати сказать, инсталляция и короб трубы не находятся в одной плоскости. Поэтому и каркасы сделаны раздельными. Устанавливаем вертикально угловые направляющие профиля. На этих профилях уже есть закладные для горизонтальных перемычек. Это почти готовый каркас. Мы специально оставили одну сторону без перемычек, для того, чтобы было удобнее звукоизолировать трубу канализации. Способов заглушить шум падающей воды тоже достаточно много. Обычно мы используем минеральную вату, упакованную в полиэтиленовые мешки. В таком варианте вата неплохо глушит звук и не промокает, если вдруг соседи сверху вас затопят. Обшиваем короб гипсокартоном. С правой стороны снаружи гипсокартон будет в два слоя, а изнутри со стороны ниши в один слой. В этой нише будет мебельный шкаф. Покажу еще один интересный момент, который связан с каркасом этого короба. Например, на правой боковине нижний профиль периметра закрепить просто некуда физически. В полу пусто, а на стене труба. Поэтому установили косынку из УДшки и скрепили профиля треугольником через угол инсталляции. Продолжаем зашивать гипсокартоном все, что можно.
Напомню, что правая сторона инсталляции и короба зашивается в два слоя. Вот здесь у нас видно, что второй слой практически накрыл трубу. Плитка закроет этот вырез полностью. Вот сверху пока еще не готово. Итак, с боковиной разобрались, зашили ее в два слоя. Остается передняя часть. Для того, чтобы зашить инсталляцию до пола, нам нужно установить крепление для вот этого крана. Это один из вариантов крепления. Сверху над краном установлен горизонтально направляющий профиль и закреплен в периметре на два самореза. К каркасу инсталляции профиль тоже крепится в двух местах. У крана есть ушки с отверстиями под саморезы. Под эти ушки мы подставим профиль с бруском внутри. Так выглядит собранное крепление и зафиксированный на нем кран. Понятно, что брусок — это силовая часть, то есть на нем все держится, а профиля удерживают брусок в нужном положении. Вот, собственно, и все. С краном закончили. Докручиваем первый слой обшивки на инсталляции. Для труб пришлось сделать длинные вырезы в гипсокартоне. Второй слой обшивки накрывает и трубы, и сам кран. То есть плитка пойдет только с круглым вырезом под никелированную часть. Обшивка инсталляции двуслойная, потому что так надо. А обшивка короба спереди в один слой. Потому что в этой нише будет шкаф. И этот шкаф накроет короб. При этом дверцы шкафа должны быть в одной плоскости с плиткой на инсталляции. На этом наш обзор подошел к концу. До встречи в следующих видео.